Ты не обижайся, Паша, но ты, извини, дурак. Дурак. Паша, ты ж голова. Я по сравнению с тобой пигми. Наш нос, нос, ну ты помнишь его. Он же любил тебя, Паша, он дрожал за тебя. Так что мой тебе совет, Паш. Бери к чертовой матери расчет и дуй ты к носу. А что, Паш, он тебя пристроит, через год ты кандидат. А что, у тебя была почти готовая диссертация? И брось ты эти твои обиды на человечество. Тоже мне затворник нашелся, отец Сергий. Ты понял меня? Паш, ты понял меня? Рыбки хотите, ребят? Спасибо. Кстати, занято здесь, товарищ. Ну, извини, что-то. Кстати, Юлька с этим хмырем живет не лучшим образом. Женя, прошу, Паша, перестань. Она живет не лучшим образом. Я прошу тебя, перестань.